Установка лобового дефлектора стрелка 2 на машину Kia Sportage. Для того, чтобы вода с лобового стекла не перетекала на боковые стекла. Мы заранее уже протерли салфеткой, уже высохло. Теперь просто устанавливаем. Снимаем стекла 2 до скотчика и не спеша. Зафиксировали, подержали. Зафиксировали, подержали. И начинаем здесь тоже надо зафиксировать. Все это, конечно, надо делать в тепле. В инструкции указано плюс 15. Устанавливаем водительскую. Теперь установим пассажирскую. Обязательно зафиксируйте этот поворот. Все.